Dzień dobry. Dzień dobry, z wami Wiktoria i Irina. Dziś 1 listopada i to bardzo ważny dzień dla wszystkich Polaków. I można powiedzieć, że to najbardziej magiczny dzień w Polsce. Сегодня 1 ноября. Для всех жителей Европы, в том числе Польши, сегодня День всех святых. Dla wszystkich katolików. Так, и сегодня в Польше государственный выходной. Z 1951 roku w Polsce ten dzień jest wolnym od pracy, żeby wszyscy ludzie mogli pójść na cmentarz i uczcić pamięć o swoich bliskich i znajomych. Это такой красивый и духовный день. На самом деле его история имеет глубокие корни, но этот день настолько для нас, вот мы из Украины, в Західній Україні у нас есть такой день, тоже всех святых, там Львовская область, Ивано-Франкивска, а у нас на южной части территории Украины нету такого дня. Он есть, но первое воскресенье после Пасхи. И в ноябре Дня памяти у нас нет. Поэтому даже если мы знаем, как это все проходит у нас, это очень большая разница. Вот как в Южной Украине проходит День памяти усопших, и как в Польше. С одной стороны, этот день духовный и грустный, а с другой стороны, очень красивый. Красивый, потому что поляки с такой красотой и с таким вкусом, и с таким добром к своим близким, которые уже умерли, украшают могилы. Мы еще в этом году не были, мы видели это все в прошлом году, мы были в шоке. Во-первых, потому что все кладбища в цветах, живых, красивых хризантемах. Есть и пластиковые. Вот у нас в День памяти больше пластиковых цветов. Хотя это весна, начало весны, но еще только или тюльпаны, или нарциссы. А в Польше это хризантемы. Хризантема всегда была очень красивым цветком. Хорошо, что у нас уже в Украине тоже запрещают пластиковые цветы, и нужно тоже переходить на живые. В Польше хризантемы такие пышные, большие, и их приносят для своих усопших близких в таких количествах, в больших горшках или букетах. Это настолько красиво и настолько душевно, и даже на кладбищах не страшно. У нас хризантемы — это более праздничный цветок, а в Польше это цветок скорби. У нас, особенно раньше, осень — это был сезон свадеб, и у нас на свадьбы дарили такие букеты белых хризантем, и вообще на дни рождения. А в Польше это, конечно, цветок скорби. Вообще хризантема очень красивый осенний цветок, и теперь после Польши он всегда у нас будет ассоциироваться с Днем всех святых. На улицах пустынно, вообще нету людей, все на кладбище. И мы подумали вот с Викторией, как правильно сделало государство Польша, что это всеобщий выходной. Любой человек, где бы он ни работал, чем бы он ни занимался, что бы ни делал, у него есть возможность пойти и вспомнить о своих близких, понести красивые цветы и зажечь свечу поминальную. W zeszłym roku pierwszy raz zobaczyliśmy nocny cmentarz w Polsce i byliśmy wtedy po prostu w szoku. Jak to wszystko niesamowite, jak to wszystko magicznie wyglądają. Wszystkie groby są z świeczami i to
tak przepięknie wygląda, że naprawdę nigdy w życiu takiego nie widzieliśmy. I wszyscy, kto tego jeszcze nie widział i kto teraz jest w Polsce, musi pójść gdzieś na cmentarz i zobaczyć, jak to wygląda w realnym życiu. Dzień Pamięci nie tylko w Polsce jest, to w różnych innych europejskich krajach jest taki dzień. Ale jak zobaczyliśmy w internecie, że tak przepięknie wyglądają cmentarze tylko w Polsce. Takiego nie ma w żadnym kraju, naprawdę. Żeby na wszystkich grobach byli takie piękni, jak ręka zniszczy, nazywa się, tak? Ze świeciami i takie przepiękne chryzantemy. I jeśli pójти в магазины в Польше вчера, позавчера, то можно было увидеть, насколько поляки ценят этот день, потому что все покупали свечи, эти лампадки, покупали цветы, независимо от цен. И сегодня все с утра поминают своих близких на кладбищах всех городов Польши. Мы с Ириной были очень-очень удивлены, когда узнали, что даже если могилы незнакомых людей, все равно люди приносят на те могилы лампадки, приносят красивые цветы, чтобы почтить память усопших. Это есть очень, очень ценным, когда люди относятся к таким вещам не безразлично. Нас всегда удивляет, что в этот день памяти возле каждого памятника стоят тоже лампадки и живые цветы. Возле каждого, где бы ты ни шел, где бы ты ни проходил, они будут стоять еще неделю, две, пока эти цветы уже не завянут. Это насколько красиво и уважительно. Вот такое уважение к прошлому, к истории, Такое уважение к к своим людям, близким. к близким, к семье. К семье. Вот такого мы не видели нигде. У нас такого нет. У нас тоже есть, у нас Есть, но этот в день меньшем называется проводы, количестве. да. Но это они тоже все приносят красивые цветы, у нас приносят блюда с конфетами, но так как это выглядит в Польше, не выглядит у нас. И вот именно вот этот момент с горящими лампадками, с горящими свечами, когда можно ночью пойти, и все могилы на кладбище стоят со свечами. Это насколько такое ощущение духовности в городе. Это просто не передать словами. Мы сейчас с Викторией шли, а в воздухе пахнет лампадками. Да. Хотя до кладбища очень далеко, но сегодня ветер, и в городе пахнет лампадками. Значит, их там зажгли тысячи. Да. И у нас, когда жгут лампадки, у нас они маленькие, а в Польше ціле произведення іскусства. Так, ми накренчили трохи тих знищень, так, і покажемо, як то виглядає в Польsce, щоб люди зі wszystkiego światu могли то wszystko zobaczyć. И идут едут целыми семьями, дети, взрослые, бабушки, дедушки, дети, внуки с большими букетами цветов. Это очень красиво, очень. И дети в Польше приучены к культуре еще с самых малых лет. Вот мы заметили, что культура и уважение – это очень видно у поляков. I kawałek takiej piękniejszej tradycji chcielibyśmy z Renką, z mamą przywieźć do Ukrainy, a zdecydowaliśmy, że
Kupimy takie przepiękne znижки, jak sprzedają w Polsce, na groby naszej babci, naszego dziadka. I kiedy będziemy w Ukrainie, to przywезemy to wszystko и też там zostawimy на цвинтарzu. Этот день имеет свою очень давнюю историю, потому что издавна огонь ассоциировался с тем, что он отгонял злых духов. И поэтому считается, что в День памяти люди поджигают свечи, чтобы души усопших могли перейти к этому огню и согреться. Этот день, День всех святых, имеет свою очень давнюю и глубокую историю. Издавна огонь у людей ассоциировался с символом, который защищал всех людей от всего злого. Люди жгли огни и верили, что души умерших придут к этим огням и смогут согреться у источника тепла и света. В этот день поляки отдают дань памяти всем усопшим и молятся в храмах за их души. A jeszcze z Ireną chcieliśmy powiedzieć taką rzecz, że nasz dziadek po maminej stronie ma polskie korzenie. I jakoś wcześniej tego nie szukałyśmy, ale wiemy, co te korzenie jest. I więc kiedy przyjedziemy do Ukrainy, to chcemy znaleźć wszystką informację, bo w niektórej części z ręką jesteśmy Polkami. I mama też. Jakaś część polskiej krwi w nas jest. I ja już śmieję się, że może od tego mnie często mówią, że jestem podobna do Polki i że dobrze już rozmawiam po polsku. Dziadek ma polskie nazwisko. A, tak, najgłówniej. Nasza mama swoje nazwisko ma polskie. I to prawda. I oczywiście, że nasz dziadek miał polskie nazwisko. I od tego trzeba nam Irenka będzie znaleźć więcej informacji o tym. To będzie bardzo ciekawe. Tak, bo jako jesteśmy Polkami, to oczywiście wszyscy wiedzą o tym, że my możemy zrobić sobie dokumenty, które pomogą nam na stałe mieszkać w Polsce. I oczywiście, że dziś my nie możemy nic nie powiedzieć o swojej babci i swoim dziadku. Niestety już nikt nie żyje, ні з strony mamy, ні z strony ojca, ale takie życie i oczywiście, że to rozumiemy. Kiedy jechaliśmy do Polski, w naszym życiu była taka bardzo zła historia, bo Трагедія була. taka, no tak, to można powiedzieć, że to tragedia, bo kiedy już nie byliśmy w Ukrainie, od rakiet, które spadły w miejscowości, gdzie mieszkała nasza babcia, ona zmarła. У нас была такая сложная ситуация. У нас был выбор, когда началась война, выезжать к бабушке или в Молдову. К бабушке мы не могли уехать, потому что все дороги простреливались ракетами, потому что там пограничная зона, мосты, все было очень сложно. С бабушкой мы были очень близки. Мама ей звонила 2 раза в день. Мы все время к ней ездили. А бабушка жила с маминым братом. У нас бабця була така добра особа, naprawdę. Ну, дуже хотілося б powiedzieć o tym, ale niestety my nie możemy przez tą wojnę po prostu pojechać i też zapalić Для нас бабушка была святая, потому что она была такая добрая, что маме все говорили, у такого человека мы даже не знаем. Бабушка была самая добрая у нас в семье. Она всегда угощала всех соседей, что бы она ни готовила. Там
пироги, пирожки, арбузы дедушка выращивал. Бабушка всегда все раздавала. Ona sobie nie zostawiała, wszystkim zawsze Все, что oddawała. готовила, все раздавала соседям, друзьям, нам. И все дни рождения, все праздники. Бабушка накрывала такие большие столы и всех-всех-всех звала. Мы ее очень любили. И кто бы мог подумать, что мама не хотела выезжать без бабушки за границу, но был такой вариант, что Одессу закроют с двух сторон, и мы больше оттуда не выедем. Мы смотрели на Мариуполь и боялись, что Одесса будет Мариуполем. Когда мы выехали за границу, в Молдову, через 2 часа после того, как мы ее пересекли, под эту границу прилетели ракеты, и Молдову, границу и туда, и обратно закрыли на 3 дня. Мы не могли, больше люди не могли ни выехать, ни заехать. Мы были со своими знакомыми. Был такой снег, сумасшедший. Мы были на краю Молдовы, уже на выезде в Румынию, в Бухарест. И сидели и думали, как хорошо, что мы выехали. Мы даже не переживали очень за бабушку, потому что там всегда было очень тихо и спокойно. Все знали, что мы выехали и что мы уезжаем где-то на 2 недели, а потом поедем к бабушке. И в 3:30 утра я просыпаюсь и смотрю, мама не спит. Я говорю, мама, почему ты не спишь? А мама говорит, у меня тревожность, наверное, что-то случится. И через полчаса мы читаем новости, что там, где живет бабушка, очень-очень много ракет. Потому что там еще после Советского Союза была большая воинская часть, и ее всю ночь обстреливали. Через час после этой новости мы узнали, что бабушка умерла. Мы возле Бухареста, и wyjechać my nie możemy. Było tak, że mama bardzo nie chciała jechać za granicę. Ona jak coś czuła, ale ona zrobiła wybór. Ona wybrała swoich dzieci, żeby dla nas nie było niebezpiecznie, i my wyjechali z Ukrainy. Поэтому поездка в Польшу у нас... Мы даже не помним, как мы приехали в эту Польшу. Потому что мест ни в Молдове, ни в Румынии уже нигде не было. Мы ехали со знакомыми, которые ехали в Польшу. Вот мы с ними так и поехали. Oczywiście z mamą, kiedy byliśmy teraz w Odessie, my pojechali na grob do babci. Mama zawiozła nam kwiatki, ale oczywiście, no, bardzo żal, że nie można pojechać tam przecież tę wojnę, Как kiedy нормальные chcesz, люди. jak normalni ludzie. Ale Сделать памятник. tak, Там до сих пор очень стала серьезная зона. Из тихой, спокойной зоны там зона стала очень военная и опасная. Поэтому мама хотела сделать памятники, но я говорю, возвращайся, бери Викторию, возвращайся, памятники будем делать позже. oczywiście my mamy zdjęcie naszej babci, naszego kochanego dziadka, kiedy takie piękne zdjęcie, kiedy oni jeszcze byli młodzi, i oczywiście pokażemy ich w filmiku, żeby choć tak poczcić ich pamięć o nich. И знаете, что еще есть очень красивое выражение? Человек живой, сколько живет, память о нем. Поэтому надо всегда помнить своих близких и желательно ценить, когда они живые. Smutny stał nas ten filmik, ale dziś taki dzień. Myślimy jeszcze do tej pory z Irenka, czy kręcić wieczorem cmentarz, bo nie możemy zdecydować, czy dobrze to będzie wyglądać, jak będziemy to wszystko pokazywać w swoich filmikach na YouTubie. Если будет хорошая погода, потому что такой ветер и дождь, мы сами пойдем еще раз посмотрим. А снимем ли мы это на фильмик, мы еще не знаем. Tak, Потому что не хочется тревожить души. tak, i nie wiemy, czy będzie dobrze to kręcić i pokazywać na YouTubie. Prawda, szczerze tak myślimy. I co, do widzenia. Так, до zobaczenia и wszystko będzie dobrze. Tak, dziś bez buziaczek, Так, ale живите сегодняшним днем, tak, потому что завтра вы можете быть без своих близких в другой стране. Не дай Бог. trzymajcie się, nasi drodzy. Bardzo przepraszamy z Wiktorii za łży,
але то такі емоції, то таке життя. Ну, мы с Викторией решили дальше снимать фильмик повеселей.